Отца и Сына и Святого Духа. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Хочу еще раз поздравить вас, дорогие братья и сестры, с великим праздником Святой Пятидесятницы. I would like to once again congratulate you all on the feast of the Holy Pentecost. Точнее, конечно, сегодня второй день Пятидесятницы называется Днем Святого Духа. To be more specific, we are celebrating today the second day of Pentecost, or the day of the Holy Spirit. И через неделю, когда мы отметим память всех святых во Вселенной просиявших, мы закроем, то есть мы как бы завершим последнюю главу одной из важнейших богослужебных книг Православной Церкви, которой мы начали пользоваться в день Пасхи. Называется эта книга «Цветная Триодь». And in a week, when we celebrate the Sunday of All Saints, we will have read the last chapter of one of the most important liturgical books of the Orthodox Church, the Kostarion. And this is the book that we started to use for Pascha, and we end with All Saints of the who have been shown forth in all of the universe. И вот замечательно, что Церковь установила день, когда мы особо вспоминаем Святого Духа. And it is wonderful that the Church has established a feast day when we specifically remember the Holy Spirit. Конечно, мы Святого Духа поминаем в молитвах, мы его вспоминаем в церковных молитвах, в домашних молитвах. Но порою мы не даем себе отчет, центральную роль, которую Святой Дух играет в церковной жизни и в нашей духовной жизни. It is wonderful that the Church has set aside a feast day specifically for us to commemorate the Holy Spirit. Of course, the Holy Spirit appears in all of our prayers and in our liturgical prayers, in our private prayers. But I think that we all suffer from a certain lack of focus on the Holy Spirit. Но я думаю, что мы все виновны в том, что недостаточно внимания уделяем роли Святого Духа нашей церковной и нашей частной молитвенной жизни. Хочу напомнить вам, что перед началом всякого доброго дела мы всегда читаем по уставу Церкви одну единственную молитву. Царю Небесный, Утешителю души истины, и же везде сы и вся исполняет сокровища благих и жизни подателю. Приди и вселися в ней, и очистенный от всякие скверны, и спаси блажи души наши. I want to remind you that before we do anything, any good deed, before we begin any service in the Orthodox Church, there is one specific prayer that the rubrics of the Church specified that we must read, and that prayer is directed to the Holy Spirit. O Heavenly King, Comforter, Spirit of Truth, who art everywhere present
and fillest all things, and so on and so forth. This is the prayer that we begin all things. Вот с этой молитвы все начинается, с призывания Святого Духа. И вот центральное таинство нашей православной церкви, Святая Евхаристия, которая только что была совершена. Какой центральный момент Евхаристии? Я хочу просто обратить ваше внимание. And also I want to draw your attention to this, the most sacred of all the sacraments that we have in the Orthodox Church, the Holy Eucharist, which we just celebrated. The central prayers of the Eucharist are the calling of the Holy Spirit to come and consecrate the gifts that we have set forth on the Holy Table. But в Евхаристии, центральная часть Евхаристии, это призывание Святого Духа прийти и осветить хлеб и вино, которые мы поставили на престол как наше приношение. И перед тем, как просить об этом, священник три раза, воздевая руки, возглашает: «Господи, иже Пресвятаго Твоего Духа в третий час апостолам Твоим испославы, того благи, не отыми от нас, но обнови нас, молящихся Тебе». And the priest, raising his hands to heaven, three times exclaims, «O Lord, who descend down Thy most holy Spirit at the third hour upon the apostles, take him not from us, O good one, but renew him in us who pray unto thee». And the deacon answers this exclamation of the priest, «Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей», отвечает диакон. Затем священник второй раз молитву читает: «Господи же, Пресвятаго Твоего Духа». The priest a second time says, O Lord, that, who did send down the most holy spirit at the third hour. And the deacon answers, cast me not away from thy presence, and take not thy holy spirit from me. Не отвержи меня от лица твоего, и духа твоего святаго не отними от меня. И затем, когда священник благословляет заключительный момент Евхаристии, хлеб и вино, какие же он слова произносит? А произносит, приложив духом твоим святым. Он крестит святые дары будущее и говорит, приложив духом твоим святым. То есть хлеб и вино силой Духа Святаго становится телом и кровью Спасителя нашего. And finally, when the priest blesses with the sign of the cross the cup and the discus with the bread, he says, changing them by thy Holy Spirit. So you see, dear brothers and sisters, these two examples, I could go on with a long, long list, because every sacrament is worked through the grace of the Holy Spirit. But just these two examples, that we begin all of the prayers, all of our good deeds, all of our prayers of thanksgiving to the Lord, the prayers of asking the Lord for something, they begin with one specific prayer, O Heavenly King. И вот на двух этих примерах я мог бы продолжить длинный список примеров о том, как Святой Дух действует в Церкви, во всех таинствах Церкви. Без Него немыслимо. Но вот на этих примерах молитва перед началом доброго дела, молитва перед богослужением, мы потребляем именно молитву, обращенную к Святому Духу, Царю Небесному. И вот, наконец, Святая Евхаристия. Так что, когда вы присутствуете, дорогие братья и сестры, на литургии, когда начинается Евхаристия, молитесь,
вместе с нами, священниками, напрягайте свои усилия, слушайтесь слова, когда хор поет «Тебе поем», «Тебе благословим», «Тебе благодарим». В этот момент нисходит Святой Дух на хлеб и вино, и эти вещества становятся телом и кровью Спасителя, силой Святого Духа. So please, dear brothers and sisters, as you stand at liturgy and you hear the choir singing the prayers of the Eucharistic canon, pray along with the priests intensely, and remember that at this particular moment of the liturgy, the Holy Spirit is descending upon the holy gifts, and these holy gifts will be distributed to all of us, and we will receive a particle of the grace of not only the body and blood of Christ, but the grace of the Holy Spirit by asking Him to descend not only upon the gifts, but also into our hearts. And glory be to God for all things. Glory be to God for this wonderful feast that we were able to attend. Glory be to God for everything in our lives. Слава Богу за все, слава Богу за дары Святого Духа, которые мы получаем изобильно и без всяких предварительных условий от Господа через Духа Его Святого. Аминь. Благословение Господне на вас, того благодатью человеколюбием всегда, ныне и присно. Так это выгодно.